Добрый вечер. Угу. Слушаю вас. Есть духовные вопросы у вас. А, духовные вопросы? А вы священнослужитель, правильно? Да. Понятно. Вы откуда скажите, пожалуйста, если Дувская можно говорить? Ну область. что, область? Я из Москвы. Так, есть у есть меня духовный область? вопрос. Да, есть духовный вопрос э, следующий. Э, вы как человек верующий можете объяснить, как все-таки э, Господь допустил то, что сейчас происходит? А что сейчас происходит? Ну, война идет между Россией и Украиной. Ну, хорошо, что вы. Между двумя братскими народами не братские народы. Как это? Ну так, протяжении... братья православные. протяжении 300 лет Россия всегда нападала на Украину, грабила. Угнетала. Ну да. Петр Первый спалил Батурин, живьем всех, даже детей сжигал. Поэтому, то есть... Вы же, вы, вы же долг, вот народ украинцы долг, долгое время были частью российского государства, потом советского государства. Мы не частью были, мы были оккупированы, это разница большая. Тоже в 2018 году, когда вы, у вас была революция, Ленин наказал, чтобы захватить Украину, забрать хлеб. Он так и даже сказал, декрет такой издал, идите в Украину за хлебом. И то есть русские напали на Украину, захватили часть Украины, то есть, а потом оккупировали весь Донецк. А чем русские отличаются от украинцев? Во-первых, национальность, язык, культура, история. Так а национальность это что такое? Объясните. Ну вы знаете, чем отличается француз от немцев? Или вам все равно? И не можете отличить? Нет, француз, франц... конечно могу отличить. Ну, то же самое русский, отличается... русский и украинец. То же самое русский и украинец. француз от в немцев... одни... Они на они на разных языках говорят и друг друга не Но понимают. Мы, мы тоже, тоже на разных языках мы говорим. У нас есть мова а разных языке. Мы, мы ж с вами прекрасно понимаем друг друга и говорим уже пять минут. Я могу перейти на, на украинский языке. язык и вы ничего не поймете. Я прекрасно буду понимать, пожалуйста. Добре, будем говорить украинскую мову. Так чем везде Чи ви можете сказати, що в нас не відрізняється культура чи мова? У нас інші пісні, інші танці, інші історія, одяг інший, цінності інші. Так моя бабуся співала українською мовою. Но то, що бабуся співала, це не означає, що то якийсь факт докази, що вона співала. Можуть співати різними мовами, Вона співає на різних мовах українці і. Так розмовляла Це... теж українською. Ну так ну і що з того, що розмовляла? Кубані теж розмовляють українською так мовою. Вона була, так, так вона була рускою. Е, руською була. Бага, я ж кажу, що багато територій, які захопила е, Росія, вони вважають, що вони росіянами, а вони були українці. От і все я з багатьма розмовляв і з Кубані, і українці чистою українською мовою розмовляють. І так само на території зараз і Курщини розмовляють українською мовою. Вони просто їх вибили е, національність, тому що принижували українських. Богу, культуру, и тому то есть они перестали себя визнавати как украинский этнос. Ну, я вам могу сказать, ладно, я буду на русском говорить, с вашего позволения. Я могу сказать, что поставь двух парней или двух девчат, и вы никогда в жизни не отличите, кто они. Они будут на чистом русском языке обе говорить, например, или на украинском языке. И одна будет говорить, я русская, а другая будет говорить, что я украинка. И они обе православные христианки, например. То, что касается вашей, э, вашего направления. Вот как раз духовный вопрос, э, разделяя властвуй, вот это все действует? Или все-таки те люди, которые хотят мира, добра, согласия, спокойствия, к чему призывает христианская вера, они все-таки ищут что-то общее или, или мы сейчас говорим э, про разницу? Если разницу, можно э, и вас с родным братом, например, сказать. Вы очень разные. Или с родной сестрой. Если ваша сестра будет жить, э, не знаю, в Воронежской области, а вы на Львовщине, например, ну и вы будете кто э, друг другу? Родные брат и сестра. Проблема, проблема не а вы в этом. Вы, да. вы просто не знаете. Вот, а проблема совсем в другом. Я вам рассказал различия разных народов, как и французы, и итальянцы, и поляки, и немцы имеют свой язык. И то же самое. Мы украинцы имеем свой язык, который отлич, Я отличается. Я прекрасно вас от... понимаю. Да, да причем вот, здесь понимаю, перешли... не понимаю. То есть, здесь слова у французские и немецкие есть тоже общие слова, и в английские тоже общие слова. До такой слова. степени, да? И, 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 просто вы нацисты, вы нацисты просто. Вы хотите уничтожить Украину, Почему? чтобы украинцы себя не, не чувствовали как личный свой народ. Поэтому ваше нацистство, вот это отношение к украинцам, есть вот это подавляющее. И, и поэтому, то, естественно, мы массы, не можем молодым, никогда вы быть братьями. Понимаете? Вы враги нам. Вы нет, нас вот убиваете, и... насилуете, нет. воруете, детей насилуете даже. И, и какие мы вам братья? Еще раз. Вы убийцы. Говорю, смотрите, я э, к тем людям, про которых вы говорите, якобы, я к ним не отношусь к этой категории. людей. относитесь. Вот. И Ваша идея, нацистская человек. идея, я вы, вы говорите нацистскую э, э, э. идею, что украине не существует, что мы братья, это нацистская идея, чтобы уничтожить украинцев, чтобы они никогда не чувствовали, что они украинцы.